Нет, я тебя. О, я тебя. Нет, я тебя. Ну, какой у героев план, миледи? Уже пора, бражник. Леди Баг и Суперкот, я чувствую ваше присутствие. И если вы хотите спасти Париж и его жителей, я даю вам последний шанс. Сдавайтесь и принесите мне талисманы. Есть идеи, миледи? Такое ощущение, что он давно к этому готовился. А вот мы не были готовы. Но мы готовы. Мы уже сражались с каждым из них и победили. И на этот раз нас 5. Если мы хотим победить, надо разгромить бражника. Хоть напрямую мы с ним не сталкивались.